Волнуется, шумит от гнева ветра лес. Гудит, гудит Хатынь колоколами скорби. Пронзительная боль летит под свод небес. По-видимому, там Всевышний горе копит. На крыше кузнеца блик солнца поутру, но птичий крик в лесу становится все выше. В карательном кольце не спрятать детвору, от смерти защитить поможет ли кто-то свыше? Но вопли матерей, истерзанных врагом, не слышит, видно, Бог, когда кругом страданье, и топчет лютый враг святое сапогом, и варварству его должно быть нет названия. Прикладом и штыком сгоняет он народ, чудовищным огнем сжигает всю деревню. Предатель-полицай в усмешке жуткий рот, и падает листва от ужаса с деревьев. Под синевой небес березовая сень, она любви полна и небывалой грусти. 186 сожженных деревень и капсулы с землей великой Беларуси. Здесь обелисков ряд, обугленных печей, над каждой тихий стон и список живших в доме, и беспрерывный плач расплавленных свечей, неизмерима боль, что многим здесь знакомо. Несет кузнец в века ребенка на руках. «Смотрите!» — говорит безумными глазами. Не потому ли блестит трава росой в лугах, что мочит он ее горючими слезами?